Высоцкому Владимиру Семеновичу. Ты память сотворил из песен, из стихов. Огонь тобой рожденный пылает мощный, светлый. И станет он лишь больше, твой голос свеж и нов. Порыв твоей души горит он яркой песней. Зажег в глазах людей несметные огни, когда стихи топтала махровая цензура не в бровь, а в глаз ты бил, и слово твое жизнь, ведь ты горел, сиял, пусть даже день был хмурый. Я помню, как ребенком услышал от отца, что есть певец достойный, он вышел из народа, и режет правду матку, и о любви поет. Горит он яркой песней, парит стихами гордо. И слушали тебя с друзьями без конца, как пел ты нам о дружбе и полосе нейтральной. Росли с тобою мы, учились навсегда жить, верить и любить, и нет нам расставания. В сердца ты к нам вошел уверенно, надежно, все потому, что у тебя в душе нет кривизны. Я знаю, что любил, любил ты крепко, нежно, она пусть далеко, но не сдавался ты. Вся жизнь твоя полет, высокий, светлый, верный, и пусть он прерванный. Но все ж прекрасным был, ведь ты горел, сиял, и это так чудесно. Летишь ты сейчас, ты словом воспарил.